привет! Вы на канале Team Spirit, и мы продолжаем путь на чемпионате мира М6. Сегодня нас ожидает генеральная репетиция, так что пойдемте подойдем к Сава и узнаем, как прошло его утро. Привет, Сава! Как дела? Как утро? Да, нормально. Что мы будем делать сегодня? Не знаю, куда приедем. Расскажи, как сейчас режим тренировок проходит? У вас было 2 свободных дня. Ну, первый день мы тренились, второй день у нас был отдых, потому что наш отдых заболел. И третий день сейчас, после репетиции, видимо, будет опять праки. Что вы делаете для поддержания формы помимо праков? Ничего, наверное, я не знаю. Смотрим реплей, просто... Ну, кто что делает, короче. Типа, просто подполки надо быть и все. Нет определенного количества рейтинга, может быть, который надо сыграть? Нет, тут рейтинг невозможно играть, слишком слабые оппоненты против, поэтому нет смысла играть в рейтинг, потому что ты играешь как будто бы с ботами. Что говорит тренер? Вот как проходит работа с тренером? Он говорит ошибки какие-то, которые после стримов видны, и мы запоминаем, фиксим и, соответственно, работаем дальше. Также там на драфте может говорить, какие вещи ему не нравятся, и опять же обсуждаются, и там решения принимаются в дальнейшем. Если говорить о различиях М1 и М6, в чем главное различие? Штабы были гораздо меньше, это был первый турнир, никто не понимал, что это будет каждый год. В целом еще рука не была набита у организаторов, то есть сейчас все гораздо на высшем уровне. Тогда было тоже все очень круто, но сейчас прям топчик. Плюс есть с чем сравнивать, и, соответственно, ты не просто такой, первый раз на чемпионате мира, вау, как круто, ты с киберком. А в целом ты уже, есть с чем сравнивать, и ты знаешь, что такое крутой отель, ты знаешь, что такое крутая арена, ты знаешь, что такое плохая арена, соответственно, есть с чем сравнивать. Все, мы едем на генеральную репетицию, встретимся там. Ребят, поймала человечка, которого почти не было на влогах. Расскажи, что случилось, почему? Да просто не снимали меня, не предлагали. И без меня интересные влоги были, правильно? Что мы делаем в данный момент? Сидим на арене. Зачем? Без понятия. Что делать будем? Без понятия. Холодно, да. Смотри, Кит говорил, что он не играет в ранге, потому что здесь лейлы невозможно вообще играть. Ты играешь в ранге? Да. Но в целом, вот если так вот чисто анализировать, ты больше выигрываешь, чем проигрываешь? Ну да. Иначе бы я не играл. Какие странные пики здесь? Фрея. Фрея? Фрея. Куда? Опыт? Так, куда угодно ее просто пихают. Я ее баню, так что мало видишь. Почему банишь? Не видеть Фрея против себя, что это такое? Я там против одной Фрея играл, у нее Я стою на XP, она там лесная. У меня там первая черепаха прошла, она 4.03 на второй минуте. Приходит ко мне на лайн, и я думаю, это что за мастодон? Какие-нибудь еще пики, которые ты делаешь, которые тебе приходится делать? Флорин пикаю. Флорин? Да. На ролл? Не в мидже. Кто знает. Я бы не удивилась. Мид у меня забирают, и я оставляют мне роум. Я, например, с ваншотом Хиканов вчера играл. Оставляют мне роум, я думаю, и что мне на этом роуме сидеть? Кого мне брать? И беру флорин. Кристальчик навешал, фласочку собрал, ульт нажал, все, импакт есть. Ничего больше не надо. Импакта миллион, ни разу на флорине не проиграл. Топ метовых персонажей на твою линию? Нету топа, нету, не существует. В одной ситуации один маг лучше, в другой ситуации другой маг лучше. В какой-то ситуации ты должен саппортить, в какой-то ситуации ты должен керить. Для соло ранга? Для соло ранга существует, удовольствие получаешь на персонаже, значит, ты на нем выиграешь. Не прям выиграешь. Значит, тебе нравится на нем играть, тебе будет нравиться на нем лучше играть, а если ты лучше играешь, ты будешь, скорее всего, выигрывать, нет? Да. Переходим к генеральной репетиции, к репетиции открытия. Я расскажу о том, как это выглядит. Выходит команда, и на заднем плане, на большом экране, включается презентация с их игроками. Командное интро, так как ваншота нету, снимают они вчетвером.
Салют, ребята. Это очень прекрасно, что приехали фанаты ради Team Spirit сюда, в Малайзию. И, конечно же, мы хотим их тоже порадовать небольшими бонусами и призами. А чтобы это было еще более красочно и запоминающееся, мы попросим парней сейчас расписаться. Let's go! Каково быть таким популярным? Вот выиграю, часть буду популярным. А сейчас так, немного чуть-чуть. У тебя берут интервью буквально каждый день. Не повезло. Не повезло, не повезло. В общем, берут интервью у Хика, и потом мы свободны. Значит, я новый менеджер команды Team Spirit MLBB ростера. И это игрок Team Spirit Хика. Лучший голдер страны, вселенной, мультивселенной. Сейчас они, ребятки, будут отвечать на вопросы. У них будет интервью. Как ты к этому относишься? Вот раньше жил, не тужил, ничего не брали, только какие-то спрашивали. Беспощадного сделал и удивляется. Ну, давайте подумаем. Не надо было беспощадного делать. Немного кринжово, немного мило, там чисто обо мне и о Брейне, что-то там, взаимоотношения наши, что-то там. Пойдет, наверное, моим людям интересно будет. Немного кринжевато, конечно, но ничего, что поделать. Можешь коротко описать ваши отношения? Что, живем часто, он намного старше меня, поэтому он может какой-то свой экспириенс дать мне туда-сюда, совет какой-нибудь, вот, поэтому такие вот пироги. Вас часто сравнивают как отца и сына? Почему? Ну, потому что оба азиата, я маленький азиат, он большой азиат, поэтому вот так вот. Что планируешь делать? Покушать, наконец-то. Что хотел бы покушать? Еду вкусную. Если мы идем в итальянский ресторан, то я хочу пасту похавать. Если я хочу еду в японский, то я хочу похавать рамен. Если я иду в вагу, где мясо, то я хочу мясо похавать. Все, ребятки, отправляемся мы кушать, а потом уже у ребят будут праки. Так, Хикан, мы уже покушали, была репетиция. Расскажи о впечатлениях. И так, как обычно, было вкусно. Уже третий раз ходим в Изабелле, итальянский ресторан. По репетиции просто что-то там поделали, постояли, подумали, как выходить. Ну, вот так закончился наш день. Перейдем к пракам и увидимся завтра на играх против Team Liquid. Всем добрый вечер! У нас стартует игра против Liquid. Расскажи, готов ли ты? Конечно, готов. Перед этим еще сегодня пракались. Хороший результат был. В целом заряженный, вот. Если по драфту все хорошо будет, то я думаю, по игре тоже. Такой вопрос к тебе поступает сразу же. Смотри, мы уже играли против Liquid и показали какие-то пики, какие-то баны. Сегодня удивишь? Я не удивляю, удивляет Кит. Насчет драфта, честно, я не погружен в эту тему. Но я думаю, что пик будет отличаться и от Enemy, и от нашей стороны, потому что они уже примерно плюс-минус знают наши пики. Давай, скажи самый главный. Ангела лес? Ага, было. Было. В общем, готовил ваншот все это время, великолепный пик. Ангел в лес. Аргус такой. Аргус на голд, Ангела в лес. Вот такие вот пики будут у нас против Team Liquid. Правильно? Все. В общем, выдвигаемся мы сейчас, в данный момент ждем трансфера и выдвигаемся на арену. Ангела лес. Лейла в танк броу. Это мои личные заготовки для соло-рейтинга. Но только не... Запомни ран. Не кради, ну не надо. Нам привезли паёк. Сейчас посмотрим, что именно в пайке. Получше, чем в отеле, как обычно, если что. Так, я хочу попробовать это, поэтому... Нормально. Какой-то кофейный оттенок. Непонятно уже, чем он. Нам всегда приносят еду, когда мы не успеваем на обед или на ужин, так что ребята перекусят, обсудят последние пики, баны и уже встретимся с вами на сцене.
Савоч пытается драться в центре с Фавином. Фавин подставился, как будто бы прямо сейчас ваншот должен был выдавать тычки. Буквально не хватило Хика прыгаться. Славр, он отдает флик, заходит Аарон прямо к нам под вышку, но он должен погибать. Это ошибка от него. Ставится клеточка от Ив, забирает в итоге Санславра. Хика начинает настреливать. Хика может попробовать сделать этот кильчик, не попадает, к сожалению. Файт 5 на 5, пока не представится возможным. Фавиан толкает его. Фавиан, а если зафоксить, а еще бы какой-то контроль ультимативная пошла от Хиллеса. Фавиан очень сильно страдает. Фавиан добивает. Окей, есть клеточка от Ив шикарнейшая. Прямо сейчас Кит-бомба также погибает. Савоч прыгает вперед. Ваншот вообще ничего не боится, хочет добить Ив. Ив он добивает очень Савоча. И на самом деле может это сделать. Да, садится на Савоча, притягивает его к своей команде. Савоч без ульта. Савоч никак его не спасти. Кит-бомба также оказывается в Ника. Нужно пытаться дефаться прямо сейчас. Еще один пак заходит, но скорее всего все-таки трон добьют ребята из команды Liquid. Да, это 1-0 в пользу Индонезии. Не знал, я пиздец у него играл, но... Зачем тебе нажимать ТП? Там выигранная ситуация была автоид. Но что это выигранная игра была, я не знаю. Вот этот момент мы где залился, потом мы ТП дали залились, но это пиздец. Нихуя. На самом деле сейчас пятерку забрать даже быстрее, чем ваншот, поэтому нужно быть осторожнее сейчас с ребятами из команды Spirit. Кит-бомба, 3-й левел, почти 4 имеется, нападение на Фавина прямо сейчас, таунт имеется, шикарный минус Фавин! Очень-то хочется. Савоч рядом, есть прострел от ваншота, прострел от Хика, они просто с дальней дистанции настреливают, снайперская винтовка Хика, шикарен! Есть ультимативная от Фавина, прямо сейчас прыгает на Кит-бомбу, но это не самый точный таргет, ваншот ответный минус по Ив должен делать на Кит-бомбу. Коллективно вжаться, и вот мне показалось на секунду, что сможем небольшой разворотик здесь оформить, но нет. Ой, хорошо, настреливает, но по нему сразу же есть ультимативная... От Хико прыгает Фавин, куда прыгает? Прыгает, чтобы забрать Хика, скорее всего, но Хика со флика уходит назад. Есть клеточка от Ив, есть ультимативная от Кармила, ну просто шикарно закрывают Хикана. Минус лорд, окей, закрыли лорда, но ваншота также потеряли. Вечный страж кидается прямо по одному сопернику, Савоч пытается так Клавер. Да, ребят, ну это просто жесть. Это просто жесть. Их очень тяжело реально обыграть. Их очень сложно обыграть. Ликвиды нереальные. Они проходят дальше по верхней сетке F6. Что именно произошло в игре? Ты сказал, что мидгейма дали, вот именно Во второй игре, да. в принципе, не хватило полов кида, никто не видел игру, как строятся файты. От этого просто ее залили, просто стояли, и никто не знает, что мы делаем. Не дожали. У ребят берут интервью, коротенькие, и мы поедем в отель, потому что уже 23:00. Встретимся в next дне. Доброе утро. У ребят эти 2 дня забиты праками, поэтому сегодня опять вещаю я и сделаю обзор на ресторан, в котором проходит у нас завтрак. Это вход в ресторан. Тут у нас хлебобулочные изделия, разные пироженки, сладости. В общем, кто любит перекусить сладкое на утро, как я, это для вас. Это главная имба, это круассаны без ничего. Круассаны без ничего. Но тут, если дальше пройти, тут будут разные соусы, разные посыпки. В общем, круассаны будут с чем-то. Вот тут делают омлет, запеканку, либо яичницу. Заказываешь, и тебе делают кайф. Хай! Проходим чуть дальше. И у нас здесь будет место, где делают рамен. Ты выбираешь ингредиенты, и тебе делают рамен. Здесь делают очень вкусные лепешки. Опять же, заказываешь, тебе делают лепешку с начинкой, либо без, и ты забираешь овощи. Кит говорил в первом влоге, что здесь большая коллекция сыров. В общем, вот эта коллекция сыров. Далее, фрукты. Там есть нарезанные фрукты, а тут, получается, не нарезанные фрукты. На самом деле, этот ресторанчик в 2-3 раза больше, чем ресторанчик, в котором мы обедаем, ужинаем. Поэтому на завтрак лучше попадать. Но пацанчики обычно спят в это время, потому что завтрак очень-очень рано. И когда у вас есть какое-то свободное время для того, чтобы выспаться, все выбирают выспаться, чем попасть на завтрак. А вот
И то место, про которое я говорила, что есть нарезанные фрукты, в общем. А чуть далее не нарезанные фрукты. Так, погнали кушать, получается. Hi, I want omelette with chicken. Only chicken? Yes. Alright. Так, пока мне делают омлет исключительно с курицей. Я вам еще покажу, что здесь есть. Не то чтобы вот прям в этой части ресторана еда прям на завтрак, но если вы любитель поесть куриные сосиски на завтрак, почему нет? Вот, давайте я вам еще покажу напитки, какие здесь есть. Потому что все еда, еда. Можно же еще и попить что-нибудь. Здесь соки. Есть сок апельсиновый, гуавы, манго, яблоко. Сейчас, подождите, я pineapple вспомню, что это. Я забыла, что такое pineapple. Ну, не суть, короче. В общем, разные соки, потому что я забыла, что такое pineapple. Pineapple. Apple pen. Pineapple, apple pen. Pineapple. Что же такое? Так, черный чай. Не уверена, что это такое. Возможно, это какао. И молоко, если вы любитель добавить чай, молоко. В общем, все, что вы хотите попить, поесть, здесь есть все. Так что если у вас в голове есть что-то, что вы хотите покушать, приходите просто на завтрак, здесь по-любому есть это. А я пошла забирать свой омлет. Так, наверное, буду завершать этот обзорчик этого ресторана великолепного тем, что я взяла. Я взяла себе омлет исключительно с курицей, 2 круассана и такую булочку с клубникой. В общем, как-то так. Всем приятного аппетита и увидимся с вами чуть позже. У нас сегодня игры против Вамос. И ты однажды сказал, что хотел бы реванш над Кумбойсами. Сейчас я особо над этим не думал. Сейчас я думаю по поводу пиков. И особо насрать, там реванш, не реванш, просто выигрывать надо. Что можешь сказать о их пиках? Не знаю, еще Кит придет, надо, во-первых, смотреть, на что эти братики выйдут. Они потом что-то выходят, ты немного корректируешь это и смотрим, что получится, потому что они там определенного перса боятся. А я посмотрел, типа, они секьюрят эту роль на первые 3 катки против оппонентов на прошлой. Соответственно, нет смысла этого перса бояться, если они секьюрят эту роль. Ну, то есть они забирают перса на этой же роли на первые 3. Короче, один бан у их бывших оппонентов был просто так, я не понимаю, зачем. И надо сейчас еще спросить по поводу еще одного бана, будем ли мы этот бан делать, потому что мне этот бан очень понравился. Короче, в целом их мысли сейчас вообще узнаем, потому что я ушел инста, как пришел. Смотри, во время игры против Liquid все болели. Это как-то аффектило? Да, конечно, челики не так играют, не на максимум, как обычно. Ну, очевидно, это сказывается на форме персонально челиков и потом сказывается на команде, да. Но это не оправдание. Там, я бы не сказал, что мы из-за болезни проебали, очень плохо сыграли в целом. Там скины, блядь, больше израляли, чем болезнь. Меня челики тильтанули то, что им скины не разрешили юзать. Графика была на минималке, и это даже меня немного триггернуло. Окей, что пожелаешь сегодня команде? Сыграть очень хорошо просто, как-то так. Мы уже прибыли на арену, мы сейчас находимся в практисе, где ребята обсуждают последние пики, баны. Погнали посмотрим, как это выглядит, а после уже будем переходить к серии игр против Team Vamos. What are predictions? Series. 3-0. 3-0. Maybe 2-1. 1. Alright, what's going on? I want it to be a little bit more spicier, guys. Okay, there's a lot of respect going on in the... Oh, do you see that? They're like, no. You have to see about that. Yeah, it's fine. Keep it cool. It's fine. For sure. Same. Just break one.
Ни хрена себе. Вот это скилл. В наш лес заходить. А не слишком ли ошалели, Виктория? Слишком ли ошалели, хотелось бы мне сказать. О. Здесь видно, да, на ХП Сава, насколько ошалели. Но здесь у нас подставляется очень сильно Зорн. Ой-ой-ой. Он должен очень погибать в этой ситуации. Хорош. Гнусного Санса все-таки не выжил. Вот здесь у нас опять Зорн, здесь расстосовывается ультимейт от Матильды, ставится дорога от Хилоса, также готов, ведет лейда, попадает на двоих неплохо. Зорн падает, он что делает для себя килл, хит-бомба, просто выжить, просто пожить. Это в этой ситуации выйти, там просто невозможно, очень сильно подставляется. Здесь и пассивка падает, и вышка падает, и еще одна вышка падает, и 3 потерять очень неприятно в этой ситуации. Выходим Джой, ну как же Ну помощь бы сам! О, неплохо на Сансете. -2, это -3, очень далеко заходит. Ой-ой-ой! Сансет маньяка, пожалуйста, можно делать. В целом, но нет. 12-е, давайте просто... И поехала, но не успею, да, скорее всего, просто разменяют Т3. Или прям в трон быстренько попытаться прям в трон! Неужели в трон? Просто по трон, давай, ребята, душим! Это ГГ! Молодцы, Т! возвращаться на базу, потому что черепаху с таким хп выходить это буквально суицид. Но здесь действительно не успевает у нас подойти ваншот, не успевает выйти Зорн. Это из интересного, из хорошего, но ваншот опять погибает в этой ситуации. Ладно, размен есть, но... Отставание теряет свой вес. Кит-бомба пытается ультой выбраться хоть куда-то, подраться, и опять ничего не получается. Ульта стягивает Сава, стягивает в ответ еще также вот Зорн. Подброс есть стак от Кика, но опять нету ультимейта. Не ультанул, родной! Бежать! Почему же ты не ультанул? Ну хватило. Вдохновение ж было, что рядом не от чего отхилиться. Хика мог просто ультануть и разворотить его под вдохновением. А учитывая, что не было ульты у Гатота. Да, пытается задефать это дело. Пошла заморозка здесь. Все, не, это не дефается. Я не умер нигде. Ваншот умер. Ну, как? Ты можешь перестать сказать, когда он скажет вас, он имеет в виду всю команду, не только тебя. Не скажи тогда, бля, я ничего не сделал. Это понятно, что ты не умер. Сава неплохо его продамажил. Получится ли Сансу сюда залететь? И вот уже пошел смус играть. Много дэмэджа ульта от Альфы. И забирать все-таки Хайбуса здесь себе черепаху. И где тебя персонаж не будет фармить. Это уже печальная задача. Втроем пытаются здесь Спирит разыграть этого лорда. Сюда только-только подходит Санс. Ульта пошла. Может на разворотике наконец-то подраться по кайфу. Хорош ульта от Альфы. Но нет никого рядом. Загребает варлорда. Дабл. Трипл. Тот и выиграл. Просто вот кого сдадут первого нерва, как говорится. И пока Чиби ультует. Неужели это он? Да, тени неудачно стоят, Чиби здесь заберут. Вот у кого сдали нервы, ребята, четко перед лордом. 37 секунд подсейвили эту Иритель, да, 2 персонажа, лужи похилили. Ну что, лорд идет, нету Нетса, но он через 5 секунд встанет. Не хватило фрага, как по мне, по Гатоту. Есть одна лужа на хильде, кит-бомба, таунт по смузу. Стаки от Ван-Ван пошла настреливать. Идет игра, получится ли ультануть? Хика пошло вдохновение. Пытается отыграть по героям. Можно было бы патроны, может быть, потыкать. Решит доиграть. Лужа пошла, здесь от кит-бомбы. Минус Зорн, минус Варлорд будет. Да, это должно быть ГГ. Один Чиби остался играть по паку, но есть пак и по топу. Поздравляю, Спирит, вторая карта в их копилку. Вот о чем, собственно, речь и шла. Нужно было просто и потаунтить, конечно. Конечно. Вот она, вторая карта. Вот она для них лесенка. Хотя вроде как пострадавшим был Халид в той ситуации, да, в той стычке Хильды вместе с Халидом. Но кстати, здесь и Чиби очень сильно страдает, очень больно. Хильде, но есть лужа, минус ульта Хайбуса, выживать будет, как же Мансин. А вот и смус, килл.
Выстрел нужен. Ладно, Добили почти Чиби, кстати, и Зорн на лоу хп. Ваншот. Вот тут я не Выбить. понял уже Ой, действий. Вексана, и надо, чтобы был минус лорд у Вамос еще один, да, в нашу пользу. Второй усиленный, здесь уже просто тает хп. Санса с Неплохо, Халидом. кстати, лорда бы забрать, очень много контроля. У нас Хига прожимает Бейна? антифиз, неплохо, минус Зорн. Лорд, ребята, лорд! Нет, Надо смачь! Чиби забирает лорда, здесь Бейн просто... Там оформил, есть прокаст от Вексаны, ульта от Санса, тапликом оборачивается, акула от Бэйна очередные, минус Зорн должен быть также, кит-бомба, минус возрождение, Чиби прострель, антифиз от Хика, Нетс также антифиз, нужно патрону РБ сыграть, не показал Тим Спирит, ну есть от ваншота килл, кит-бомбе, просто в разворот начинают играть здесь, так сказать, то есть, что он должен встретиться посередине, останется ли Хаяба задефать, вот идут вперед играть, пока нет Хаябы, но играет в этот момент Варлорда. Есть у нас отзор на второй, пытаться отойти, Чиби подходит сюда, играет очень далеко, заморозка здесь от Вексаны, минус 2 возрождения, да, играет дальше, Бэйн прострел, минус Варлорд, флик, отзор на уходит назад, ваншот, живет до последнего, Чиби потерял и тени, и потерял также ульту, есть возрождение по Чиби, инвиз пошел от Зорна, и можно отойти, забрать лорда, либо попытаться 5 в 4 разыграть вообще здесь, но, конечно, хотелось бы лорда. Как же на Хаябе, как же он играет-то, да, вот прям жестко на лимитах. Он уже 5-й или 6-й раз уходит на лоу, это просто жесть. Ну, то есть, казалось бы, один лишний какой-то тычка, одна лишняя пистолет на пулемет, а нету ничего, у Смуза, но есть ульта, он не уходит, а у Зорна нет ничего. Зорна забирают. Да, Нетса второй потратил. Лорд, нужно лорда, просто быстро Да, лорда. да, Здесь да. они не могут выходить, это минус 2 и да. Да, Зорн не успеет встать. Может, сейчас просто под акулочек попу Ну, сейчас патрону. очень сложно будет дефать лорда, несмотря на то, что встал Нетс, да, через Вексану, все равно есть все важные кнопки, неплохо, Санса хорошо, даже я бы сказала, заморозку теряет, но там заморозка у нас Хика. от Чиби. О, хорош ваншот, Саня! Ну, привет. Как дела? Да норм. После победы какие эмоции? Заебись, и слили, отлично. Надо по драфту поработать, что-то хуйня какая-то по драфту. Мне нравится старт проигрывать так жестко. Но лейт мы ебем бесщадно. Легко играть, когда все играют. Все понимают все, что делать. Если они идут на лорда в 4 на 5, то надо по ним играть. Разыгрываем по ним. Чел 60, 500 секунд, блядь, кдшится. Ой, ебать, там болельщиков спиритов. Миллиард. Ладно, не миллиард, просто полстейн. До топ-4 дойдем, там будет новая арена. Самая ебейшая, в которой я пока что был. Ну, тяжело было, но мы выиграли то, что должны были выиграть, потому что, во-первых, 4 раза на Матильде игра. Нормально? Победа в серии. Расскажи, как ощущения? Нормально, выиграли, не пошли домой. Не пошли домой, иди нахуй. Я хотел ламбри еще в четверг заказать. Вот, короче, мы будем держаться на турнире до того момента, пока Савоч не сделает, в Андре стирку. С самого начала знал, что будет 3-1. Также это знали Вамосы. Есть ли у тебя какие-то по этому поводу комментарии? Подставной матч или ты просто предиктишь как был? Скорее второе, наверное, потому что я знал, что мы где-то зафейлим, наверное. И один матч мы, может, отдадим, дальше просто додушим и все. На морально волевых вся фигня. Закончилась серия игр против Вамос. Сейчас у ребят берут интервью, снимают тиктоки. В общем, ребята на расхват. Так что немножко покажу бэкстейджа, а далее мы пойдем уже кушать. Фабиан. Суё. Ирончики. Грейджер. Очевидно рад, но я думаю, до конца еще не осознал, сколько рад. Мы все-таки прошли Вамосов, потому что у нас первая встреча с ними победа была на М5. Потом на международных туриках мы дважды им проиграли, и сейчас мы опять реваншировались, и у нас счет с ними 2-2. I just want to know what is your feeling right now for winning against Vamos. I really happy because I revenge them for MSC, you know. Ребята победили, поэтому каждый хочет взять какое-то мини-интервью, так что ожидаем. И потом уже будем отдыхать, чилить. Завтра у нас матчи очень рано. Вставать придется в 7 утра. Thank you.
Перестанут это просить делать, я не понимаю. Я понимаю, что я в Малайзии. Зачем меня это каждый раз? В прошлый раз попросили, сейчас попросят, завтра выиграем, опять попросят. Как себя ощущаешь после победы? Да ничего, нормально. Готовиться надо к следующему партии. Расскажи немножко про Джой в мид. Давно готовил. Ликвиды прознали, поэтому Джей была в бане 2 игры. Как ты думаешь, они ожидали такой пик? А Вамоса нет. Ликвиды ожидали, поэтому она и была в бане. Вамоса не ожидали и не сыграть на этом. Расскажи вообще про игры, как они тебе сегодня, немножко проанализируй их. Ну, было скрытопульненько на первой карте. Может, неуверенность была в команде, потому что когда я там 1 в 2 на топе Стилена убил и 2 флика выбил. У них там файт 3-4, они его не выиграли. Ну, 4 в 5 были, и лорда не забирали. Опять же, вопросики, почему у нас так было. Повезло, что там я смог хорошо настакаться на этом лорде, когда камбэкнул. То есть я знал, что я сейчас заберу с собой 1, может, 2 типов, и ребята получат фарм. А там получилось так, что все под мой ульт поставились, а всем нельзя так делать. Я просто этот момент закелил, но это чуть повезло. Во второй игре, ну, там старт вообще в нулищу был отсосан, и это уже было никак не камбэкнуть, только если они ошибутся, но они не ошиблись, и все, и не камбэкнули. В третьей, опять же, старт проиграли, но при этом мы знали, как можно камбэкнуть, мы знали, что настанет момент, когда у меня там слот появится еще один, у Хикана еще один слот, и в этот момент мы можем подраться, если они допустят какой-то ошибочный шаг. Я там на миду запрыгнул, на себя чуть время покатил, убежал, и ваншот после этого просто накрыл их своим большим, огромным альфой. Именно в этот момент, когда сравнялся фарм, мы поняли, что все, это уже победа, потому что если у них не будет перефарма, наш пик они никак не. Ну и четвертая шла, можно сказать, по плану почти. Ну, начало вообще было. Хуже начала было не придумано. Но мы умудрились его камбэкнуть еще больше, потому что они жадные. Хаябуса остался, мы его за это наказали. Если бы не наказали, мы бы проиграли в тот же момент игру. Мы его наказали, потом у Бэйна опять проблемки произошли. Мы опять это перевернули в свою сторону. И, в общем, там перефарм был 2000, а 2000 перефарм с нашим драфтом, ну, это вообще ничто было. Мы знали, что дефать можем, Беатрикс, Бэйн, деф, на ура. Чуть что. Главное, перефарм не увеличивать. А на лорде, когда будет лорд, они уже не смогут драться. Им надо улынить в лорда, потому что файт они выиграть не могут. У нас просто пик лучше на файт. Почему всегда проседало начало? Да я не знаю, на самом деле. Просто маленькие ошибки были, из-за которых начало было такое. Ну, первую из-за волнения, то есть наш выигранный старт мы чуть слили. Второй просто что-то, там как-то умер ваншот, и типа с этого все началось. К нам зашли в лес, забрали крипа, спокойно стоять на черепахе, у нас еще нет ничего, так сказать. И так потихоньку они нас задавили. В третьей был скрытопульненький момент, я там вторым на миду не попал. Ну, я просто Vengeance отдал, да, неприятненько. Но то, что они дальше меня стопили на миду, я 4 не апнул. Но проблема была в том, что мы решили подраться на первой черепахе, потому что у нас пик был вообще, ну, не для первой черепахи. Матильда слабая, Фред слабый, Джой такая, типа 50-50, и у нас один альфа. Надо было не принять ту драку на третьей игре и, ну, на первой черепахе, просто отдать им, 500 голды заберут, ничего страшного. И потом уже на второй черепахе мы бы дали хороший файт, и все было бы норм. А так, чуть подзалились, хорошо камбэкнули, и все. Ну, в четвертой там просто скрытопул на скрытопуле. Как раз и забрали, что тут говорить. Ну что ж, ребята выиграли Вамосов, и самое время пойти поздравить от спиритов, самых преданных фанатов, футболочки с автографом Спирит. Погнали, парни. Вот сюда. Давай, бабушка. Вот сюда. Вот тут не ошибешься. Самый преданный фанат точно. Разрешите, пожалуйста. Раз, два, три. Мы приехали в отель и... Что? Мы приехали в отель. Мы приехали в отель. И у Хика снова берут интервью. И у меня снова берут интервью. Все правильно. Каково быть популярным? Нормально, работает.
пошли чилить. Так что встретимся с вами завтра.